Всем привет! Сегодня мы готовим ячневую кашу. А для этого нам понадобится кастрюля, вилка, ложка, ячневая крупа. Итак, по количеству, что нам нужно? Ячневая крупа 1 столовая ложка. Чуть-чуть на промывку. Далее промываем в холодной воде. Раза 3 достаточно будет. Далее нам понадобится полстакана воды, доводим до кипения. Далее полстакана молока. Мешаем вилкой, может пригореть. Газ не убавляем. Почти закипает. О, отлично, закипело. Вводим молоко. Ждем, пока закипит. Ну, почти закипело. Вау, закипело. Хорошенько провариваем. Добавляем щепотку соли, хорошенькую. Добавляем чайную ложку сахара, без горки. Все прокипело. Накрываем крышкой. Выключаем газ. 5 минут прошло. Чуть-чуть помешаем. И доведем до кипения. Довели до кипения. И выключаем. Так, ну что, еще минут 5 прошло. На медленном огне доводим до кипения. В принципе, ее уже можно кушать, но я люблю разваренную, поэтому даем еще 5 минут и кушаем. Ну что, проверяем. Каша готова. Я люблю погорячее, поэтому подогреем. Каша закипела. Каша готова. Теперь нам понадобится ложка. Ровно порция ячневой каши. Приятного аппетита!